Дорогие братья и сестры, с праздником вход Господень во Иерусалим. И каждый год за неделю до праздника Пасхи мы с вами приходим в наши православные храмы, в руках держа вербы. Символ жизни, символ того, что смерти нет. Символ того, что как после зимы ожила эта ветвь, казавшаяся умершей всю зиму, но только проглянули теплые лучи солнца, как благодать коснулась всего земного, и эта ветвь верби дала нам цвет. И с этими цветами вербы мы приходим в храмы. Мы вместе вспоминаем то событие, которое в истории человечества называется вход Господа нашего Иисуса Христа во Иерусалим. Он шел как простой паломник на праздник еврейской Пасхи со своими учениками. Но вот за день до этого он воскресил Лазаря, 4-дневного пребывающего во гробе. И молва, и слава разнеслась мгновенно, как это у нас бывает, чудо. И непростой и целитель, непростой чудотворец, а человек свыше. Вот он, наверное, тот, кто еврейский народ поставит выше всего. Это великий национализм, мы бы сейчас так сказали. Они всегда мечтали быть выше всех на земле. Им обещано это было. Им обещано было это. И вот он, тот победитель. И встречали как великого триумфатора, как великого победителя, резали ветви и бросали. Дети в руках держали цветы и кричали: «Осанна Вышних, благословен гряды во имя Господне». Это мы с вами вспоминаем сегодня. Сегодня в апостольском послании апостол Павел говорит такие 3 слова: радуйтесь, всегда радуйтесь. В этот праздник эти слова, наверное, церковь предлагает нам не напрасно. Праздник радости, праздник победы. Но вот Господь идет со слезами. Он не плачет, он не радуется, он не ликует, что его встречают. Он едет не на белом коне, а на осле. Он плачет. Что он плачет, предвидя свои страдания? Что он плачет за себя, предвидя свою боль телесную? Нет. Он еще плачет за то, что он знает, пройдет несколько дней, люди будут кричать не осанна Вышних, а будут кричать: возьми, возьми его, Пилату, распни его.
Пилат будет отвечать: я не имею на нем вины. Кровь невинная, кровь его на нас и на чадах наших. Вот почему плачет Христос. Кровь невинную взяли евреи на себя и на чад своих. И мы несем это проклятие. И мы несем. Вот плакал Господь, предвидя все это, что его ожидает. Пройдет несколько дней, и мы с вами снова в храмах будем сопереживать и тайную вечери, и моление о чаше в Гефсиманском саду, и предательство Иуды, и биение, и заушение, и оплевание Иисуса Христа, и, наконец, распятие Его. В четверг вечером 12 Евангелий будет символизировать страсти над Господом нашим. Мы закончили сегодня пост 40-дневный. 40 дней прошло с начала поста. Праздником этим мы отмечаем окончание поста, и сегодня на трапезе разрешается рыба. Но с завтрашнего дня наступает особая неделя, страстная. Особая неделя, когда мы и особо говеем, и особо причащаемся, и особо присутствуем на страданиях и страстях. А сегодня апостол Павел нам повелел радоваться. Радоваться о жизни со Христом. Радость бывает разная. Включите телевизор, и там постоянно какие-нибудь развлекательные шоу. Но что от них остается? Ничего. Поглядели, посмеялись, и все. Радость надо искать другую. Радость в жизни вечной. Радость в победе. Вот сегодня 40 дней прошло, и многие из вас постились, и выдержали этот пост, и это радость. Наступает последняя седмица, кто-то, может быть, и не постился совсем. И вот эту последнюю седмицу попаститесь, и какая радость будет у вас в вашем сердце, в вашем сознании, праздник Пасхи. Вы будете победителями. Вот от победы, смерти нет. Победа жизни, жизнеутверждающий праздник. От этого и мы должны быть счастливы и радостны. И радости этой не должно быть конца. Сейчас я знаю, как никогда сегодня много людей в храмах пришли с вербой для того, чтобы ее осветить. Это хорошо, но не превращайте, пожалуйста, эти святые вербы, которые мы сейчас осветим, в какой-то оберег. Мы превращаемся потихоньку в язычников, потому что без гороскопа уже не живем, без всяких амулетов на руках красного или черного цвета. Многие носят какие-то обереги. Это все язычество. И не превращайте эти святые ветви тоже в какой-то оберег.
Не поклоняйтесь, как язычники, каким-то вещам. Да, это святыня, и как к святыне к ней относитесь, а не через несколько дней выбрасывайте ее на помойку. Ведь многие так, постояло и выбросили. Это святыня, и пусть ее будет немного, но она будет, и будет вам работать, и будет вас хранить. Сейчас поднимите свои вербы. Я вчера за богослужением читал молитву на освящение вербы. Я сейчас прочитаю молитву над всеми вами, над вашей вербой, а освящать батюшки будут вас ждать на улице. Мы так после этого праздника пол, слова не подберу, что до Пасхи отмываем. Не будем портить наш храм прекрасный. Я прочитаю молитву. Сзади за алтарем у нас сцена. Батюшки уже там стоят с водой. Вы подойдете ко мне, ко кресту. Батюшки будут принимать ко кресту. И спокойно выходите. Сегодня целый день. Через полчаса священник будет выходить на ту кафедру за алтарем и будет освящать целый день до вечера вербы. А сейчас внимательно слушайте молитву, которую я вам прочитаю.